Спасибо огромное компании Гранд Камин. Привезли, установили без проблем, все получили. Ждали недолго. Камину рады. Спасибо огромное. Спасибо. Обращайтесь, пожалуйста, в нашу компанию. Будем рады видеть. Спасибо. Так, смотрите. Не-не-не-не. Пульт. С пульта. Все регулируется с пульта. Там есть ручной пульт управления. Это я убавляю пламя. Прибавляю. Не надо включать. Смотрите, видите? Оно вниз. Угу. Это уже по желанию. Также звук. То есть кому-то так нравится. Кому-то еще тише. Вот так. Угу. Смотрите, палочка. Это первый режим обогрева. Вторая палочка, второй режим обогрева. 2 киловатта. Ого, ничего себе, как Пока новый, будет запах небольшой. Угу. Прям небольшой. Минут 30 эта система обгорает. И потом пошла. Греет очень хорошо. Да, я чувствую прям как дувчик. Да. Все, прибавляем на всю яркость. Так, чтобы выключить опять на эту. Если на первом режиме, то на первый режим нажимаете, на втором второй. Угу. Так, плюс-минус по звуку понятно, да? И пламя тоже. А, пламя просто тыкаешь, Да, да? да, да. Все, выключили. Теперь, смотрите, сейчас. Сейчас я включу. Видите, да? Вот в таком режиме не надо ничего трогать. То есть вот я выключил его на пульту. Открыли. Вот ручной пульт управления. Включение-выключение. Первый режим обогрева, второй режим обогрева. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.